вахта памяти. На вахте памяти дежурят часовые. Услышав школьники рассказы о войне, когда-то юные, теперь уже седые, выходят воины к живущим на земле. Весенним утром холодно и грустно, и часовой у вечного огня. Вновь полон дум, в нем искреннее чувство. Спасибо им, что кончилась война. Спасибо им, не зря сражались деды. Ведь мы живем, вокруг цветет земля. И скоро день велик, день победы. Есть в этом мире место для меня. Безусы мальчикам доверить вахту времени. Мы не забудем прошлой страны. Мы вечной памяти едины с теми, кто не вернулся с той большой войны.